блин. Артем, ну стали! Ух ты, блин! Блин, собака заглох. Вот. И дальше запрыгнул, да? И дальше запрыгнул. Пропустите, я сейчас буду заезжать. Ой, прокручивает как! Собака, Артем, попробуй. Ух, еле доехал. Трудно? Ой, Егор упал. Ух, почти приехали. Палочка. О, наши прошлые следы. Ух ты, блин, обернулся и понесло. Да. Артем, обгоняю. Право. Это право. Право. Справа. Справа. Ух ты, блин. Артем, попробуй встать. И Артем остался там сзади. Ой, блин, я чуть сам не остался. Вот они, наши следы опять. Ух ты, блин. Едем. Едем.
чего мы приехали. Вот туда даже место лавочки и скамейки. Опять я первый.